3. И всем привет, с вами Девятка, и сегодня мы поиграем на сервере GomHD, такой мини-режим под названием Bedwars. Со мной сегодня снимает Валера, поздоровайся. Всем привет. Ну что ж, поехали выбирать карты. Ну, я думаю, сейчас поищу. Карту на драконах, ее почти все знают. Да. А если, ну, ее как всегда... Вот, чувак, давай, короче, 4 на... Нет, уже нельзя. Ну вот, блин. Вон, давай на третий. На третий? Давай на третий. А, давай за красных. Давай за красных. Все, я за красных. Так, надо вот это сразу. Всё, у меня на 2 чанка стоит. Фига. Так, синих двое, красных двое, желтых 0 и зеленый 1. Бывает. Да. Так. Что же делать, чтобы не лагало при записи? У меня лагает. Вы меня заставляете снимать Майнкрафт, а у меня лагает. Лагает. У меня вообще вылетело. В смысле? Вылетело. Да ёпарасоте. Ой. Ладно, вылетела, так вылетела. 15-е лобби. Блин, опять, как всегда, нету. Короче, я поставлю на паузу, сейчас мы найдем и вернемся, когда начнем играть. Мы продолжаем. Карта у нас какая-то такая, фиговая. Стик. Карта рустик. Так, а где наш... нет. Все, давай, покупай. Ну да, сейчас мы уже в центре будем строиться. Да, если у меня еще не лагает, не лагать будет. Я уже начал строиться. Там вон какие-то... кто-то пишет в чате, Какие-то говнюки. которых мы будем убивать. Ага, вот сейчас Так. надо вон того. Чувак, сейчас кину тебя. Побежали! Быстрее золото бери. Вот он, один. А, меня бьют. А, нет, он... Хороший вечер. На золото я побежал к тому-нибудь. А, меня бьют, чувак. Тут кактус меня бьет. Хороший. Я побежал домой. Давай, я его убью. Он меня скинул походу. А нет. Живи. Все пишем в комментариях хэштег Валера живи. 9-9, он к нам бежит. Вот кактус долбанный. Не понимаете. Так, я пошел к кому-нибудь. Блин, надо вообще на минимум что ли поставить. Лачанка тут будет. О, прилагает. Попробую скинуть кого-нибудь. А я пойду пока настрою хоть как-нибудь кровать. Да. Посмотри, если что, в чат. Ладно. Smoke weed every day. Где ты? Меня слили. Надеюсь, это будет быстрая катка. Ты кактуса слил? Ну, команду кактусов? Да. Дай мне этот бронз зато. На. Сейчас блоков куплю и пол... Да не, столько не. Ну ладно. Так. Строй кровать пока. Чувак, а где у нас железо выпадает? Я уже настроил. А где железо-то выпадает? Елки-пилки. К нам пришли! Пошел нафиг, у меня все настроено. Бей его палочкой. А я его буду бить рукой. Все обнаглел. Иди сюда, ты тут. Эх, ты. Валера, куда идти?
Ну, я скинул. Хорошо. И сам так. Ох ты ж, сколько народу-то. Еще пока. А я не могу защищать. Я убегаю. Я под... Где у меня железо? Чувак, сделай кирку. Блин. А, вон справа железо. Где? Где железо-то? Вот. О, нам туда еще идти. Так. Ну я попробую еще. Ну, ты пока иди, а я вообще не пошел. Сливать. Угу. Или команд еще. Давай, удачи. Нет, все, меня убили зеленый. Опять? Уже? Ну да, потому что я с мячом был. Я сейчас тоже попробую меч купить. И тебя стреляют, Коля. Откуда? Не знаю. Фига себе. Или мне показалось. А, тебя Нет, убили? меня убили, меня стрельнули. Вообще. Несправедливые вы, козлы. Так, я вообще не пошел сливать, правда? Блин, ты просил зеленого уже лук есть. Шли зеленого, плиз. Ага, как я его солил? Не знаю. И я еще буду пытаться строить из железа. Хоть у меня и прорисовка на минимум. Я бегу от зеленого, бегу. Блин, не убежал. Ну хотя бы одну золото стили на него. И он меня убил. Что? Меня под Майнкрафт сейчас вылечит. Или нет? Тихо, не вылетай. Да. Мы здесь записываем видео. Не надо. Ты ж хороший у меня. Ох ты, сколько железа-то накопилось. Сколько мне, пожалуйста, 2? Я тебе дам хоть сколько. Не, давай тогда сейчас этот 5. Дай. Опять. Тогда Нет. приди, пожалуйста, и не упади. Я бегу. Давай. Бегу. Дурак. Прибежал. Долбаные лаги. Как от них избавиться? О, а я сейчас, короче, это попробую от железа нашего красным построить, или не надо? Не, ёб! Дивизию. А синий слили зато. Да? О, круто. Да. А тебя слил зеленый. Короче, мы здесь полные нубы на эти карты. Я так понимаю, да? Нет, почему? Я тоже синий слил. Ну, синий кровати. Так. Я пока буду дорожку строить. Нормально, чтобы мы не упали. Кстати, меня-то скинули, я... Ну, я упал, но меня скинули. И я виноват. Так. Давайте еще чуть-чуть надо... посмотреть. Да. Вот блоки. И деревянную кирку на активность 1 и прочность 1. И пошлите сливать кого-нибудь. Удачи. Ага, спасибо. Я думал, это к нам идут, а ты бежишь вперед. Думаю, я сам солью. Или нет. Прикольно это. А нет, я не солью. Меня убили красный. Чувак, у красных там деф хороший. Да. И есть 2 железа. Я строю к железу, ну, более-менее такую дорожку, чтобы нас не скинули. А я сейчас... Я стреляю. Я знаю, а меня не скинут, смотри где. Вижу. Ну, красный тоже лук есть? Да. Зачем? Чё красный? Лук есть. О, Вообще, мы такие, нубы. да. Ну, это временно.
Так, ну я побежал, короче, на центр попробую, там он меня стреляет, у меня. Чувак, живи. Я говорил, хэштег Валера, живи. Так, и все, у нас есть лук. А, теперь добежать домой, главное, да? Ну да. Да не, ну, у меня уже есть 13 золота. Сколько? 13, О, круто, у нас есть луки. да. Все, я добежал домой. Так. А. Сделай сундук. Ай, Просто сундук, чтобы туда складывать золото. 9. А, А. о, ура. Так. А мне не пристреляться будет. У меня прорисовка на минимум. Настройки, графики. Так. Надо пока О, поесть. вообще отпад. Чё? Ну да. Ну, прорисовка на 6 подлагивает так, как будто на 2. Так, я пока себе меч железными. Ты Чё? меня не скинешь, придурок. Я говорю, можно железный меч сделать? А, его скинули, слышь? 9. А, да как Можешь хочешь. сделать железный меч? Как хочешь. Вот так. Как Вот хочешь. так. Как хочешь. Так я тогда пошел за золотом опять. Ты сундук-то сделал? Нет, Да ее просто ты. нет. Я лучше пошел домой. Классно стреляет зараза. Садись за железом по-быстрому и сделай сундук. Ага, он меня скинет. Ну, выкинь мне лук тогда. Аккуратней. Я так... Ай! Меня попадают. Ладно. Я еще без брони. Так. Ну я чуть броню. Так. Чак, беги за железом, пока никого нет. Выкинь тупо лук. Я тогда выкину... Где? Подбирай, ты где? Меня зеленый стреляет. Все наглые. Где? А, Я выкинул здесь это, подбери. Ой, мне стреляют сюда. Вон подбери. Я на центр попробовал. ну откуда? Ты 2 стрелы купил? А? Дальше тебе 2 стрелы. Чувак сзади. Я знаю. Убили? Нет. Нет? Нет. А ты где там? Я на зеленый бегу. Да ладно. Я же дивизию. Убили. На. Так, меня, блин, убили зараз? Да не можно мне пока. Ай, отдай ему стрелу. Вот именно. Это твоя стрела была, ты мне говорил. Так, я попробую сейчас опять. Туда. Я побежал опять на центр. Пробую. Там, может, зеленый слить, если попробую. Давай, удачи. Так, значит, ну я пока набираю золото, вот тут 4 золота уже. Так, меня стреляют там, и я бегу домой. Ирик, стреляй, пожалуйста, мне. Окей. Спасибо, что меня потолкнули. Они меня хоть потолкнули такие. Так, я говорю, у меня даже у сундука даже этого нету. Нету.
Так, Диви, я пока начал... Сходи за железом по-быстрому. И сделай сундук. Нифига себе, сколько? Сколько у тебя железа? 1005. Нормально. Делай сундук. Давай, ну тогда будет, знаешь, где? Где? Сейчас. Не знаю. Это вот здесь. Так, смотри. Окей. Ну что я понял где? Так, что? Я тогда пока... Так? Золото сложил, твой лук тоже сложил, стрелу твою тоже, и меч твой тоже. Все твое сложил. Так, попробую сейчас. Да, ну ладно. Так. Так. Может, Я сейчас короче попробую опять на всякий попробую. давай, чувак, может ты красный сольешь через наше железо? Я не думаю. Ну я пока на центре у меня 4 золота, 6 золота, 8 золота. Все. На, убил. Хе-хе. А, Я убил. блин. Ты меня покупаешь. У меня 8 золота есть. Красава, делай ты сундук. В общем у нас 12. Возьми с полки пирожок. Какой? Не знаю, вкусный. Где? Да, нет, просто уничтожили. Зеленый красавчик. Надо сливать красных теперь. Зеленых ты сливай красных. Ай, Бобо. Ты с каким хорош, ты не с железным мечом, слава богу. Ай, реально бобо. Пойду нагрудник себе сделаю. А, 7. я пошел. Подлагивается раза. Я не пошел. Уходи. Да я знаю. Дверь закрой. Уходи, не закрой. Так. С нами идет Толя? Да? Нет. Ой, фига он меткий. Я и говорю. Я тоже могу читы включить. Ты будешь? Только у меня лагать будет. И не надо читы включать пока. Так, тогда вот так. Уходи, дверь закрой. Я потом на монтаже эту песню поставлю. Так. Потом. Ай! Вы меня не скинули. Валера, хорош. В меня пока стреляет, а ты в него стреляй. Ай, он меня убил. Где наш? Ну ладно. Он меня опять убил. Где? Что за фигня? У тебя у нас сколько стрел? Не, я лук не буду покупать лучше пока. Потом куплю. Ган косой. Ай, не косой. Все, красных слили. Мы против зеленых. Три раза попал. Давай, я пошел, Валера, прикрывай меня. Я сказал, он стреляет. Да мне пофиг, что стреляют, не попадут. Иди отсюда нафиг. Я сказал. Ты что не понял? Ай, попал.
А у меня еще и другой стреляет. Я бегу. Главное добежать до стены, главное добежать до стены. Я добежал до стены, меня убили прямо на стене. Ёпарасоте. Выбросил бы железо. Как я его выброшу? Давай, Валер, ты... Тихо. Ой, 9. Никто к нам... Кто-то зелье сил... Кто-то выпил зелье сил. Это я. Не зелье сила, а... Хилку? Да. Ясно. 4 трупа. Валера, живи. Пусть они жители убивают, чем нас. Фига! Ты видел, куда я улетел? Нет. Лучше тебя не видеть. О, да, бой затягивается. Они все ближе и ближе к нам, что ли? Смотри, я беру еще меч и без брони пойду на них. Тихо, Валера, живи. 2 хп. Живи. Без брони пошел. Эй! Я у них. Я спрыгнул, одного убиваю. Он меня еще убьет? Нет! Я его убил. Одного убил. Стреляем он с того. Мне нужно отхилиться. Фига ты, ежик. Это еще не ежик. Опа, они... Не, он еще не идет на базу. Под ногой. Кашлина. Причем. Валера, прикрывай меня, я побежал. Я улетел. Фига, у него меч. У него меч топовый был. Так нечестно. Так. А куда уходишь? Сюда. Я беру меч. Одеваюсь. Он убежал, они убежали. Центр наш. Ура! Теперь мы на них будем нападать. Я думаю. Так. Железную дверь поставили. А? И железную дверь поставили. Чего они? Железную дверь поставили. Чего? Я говорю, они железную дверь поставили. Тут разве есть железная дверь? Вот и да. Откуда? Все, я побежал на базу, пока я... Го делал сейчас этот... топовые мечи. У меня топовый меч есть, я тебе скрафчу. Ты пока там будешь. Так, все, я сделал тебе. И взял тебе все. Так. А чувак, тут стреляют. А я тут бегаю по кругу. А у меня даже лука нет. Давай быстрее сюда. Давайте я сейчас лук Он сделаю. идет! Где тебе? Он идет! Я еще не могу жить! Меня убили! Нет! Мое сердце ранили! Тихо, живи! А, Эндерперл скинул! Сволочь, где он? Вот он! Господи, он меня с одного удара убил. Там, все, нашли. Вот ёп, ПРСТ. Несправедливые вы! Валера, беги! Валера, он сзади! Давай, беги! Здесь впереди тоже. А у тебя кирка-то есть? Нет, все, тебя убили. Куда-нибудь. Ай, нет, не бегу. Все, Валера слился. Давай заканчивать. Ой, ёпарасоте. Ну, так пишем, на 15 лобби заходи. Я уже там. А ты где?
ты где? Вот ты вообще не вовремя. Давай закончим и все. Ну, сколько еще? Закончить 1,5 минуты. Ну, ай. О, вот ты. Так. Так. Ну ладно. Надеюсь, вам понравилась эта серия по Бэдварсу. С вами был Девятка и Валера. Всем удачи и всем пока. Удачи.